Карты недели для тебя. Выбирай по отклику. Первая карта предлагает реализовывать те идеи, что приходят тебе. Вместо сомнений и завышенной важности доверься потоку. Вторая карта про то, что тебе можно отпустить то, что хочется оставить в прошлом, и в легкости направить свою энергию и фокус внимания на настоящее и то, что хочется в будущем. Третья карта говорит: замечай те добрые чудеса и добрые знаки, что окружают тебя. Будь внимательна к ним, раскрывай свою интуицию и природную мудрость. Пусть будет во благо.